Хорошо, что вы сегодня пришли, потому что реальную позицию, которую должны услышать депутаты, они должны услышать в первую очередь от вас. И возгласами и Ганьба, и право, и бис, мы безусловно с вами должны в любом случае и хочу сказать ту позицию, которую я буду доносить до оппозиционного блока. Моя позиция однозначно заключается в том, что упрощенную систему отменять нельзя. И это должна быть категорическая позиция украинского парламента. На... Давайте <пробуйте> Я з Союзу захисту підприємства, <пробуйте> не політична організація. Мені, до речі, особисто абсолютно пофіг, яка приймає політична сила підтримує цей закон. І вам має це стосуватися також. Мені все одно, хто нас підтримує, але правильний закон прийме. Давайте вислухаємо. Спочатку. Давайте вислухаємо, а потім будете свої емоції виказувати. Я ще раз хочу повторити. Ті, хто дана. могут подойти ближе, я вам объясню чем он вредит и тем, кто против э, упрощенной системы, тоже могут подойти я тоже вам готова объяснить почему упрощенную систему нужно сегодня сохранить И я считаю, что есть и вещи сегодня, которые нас должны объединять, и в первую очередь это то, как будет жить наша страна в 2016 году какой будет бюджет и какая будет налоговая система криком гоньба мы не исправим ни бюджет, ни налоговую систему в стране. Но мы можем сегодня дать повод коалиции пойти и принять э, те зверские нормы, которые они предлагают в новом налоговом кодексе. Поэтому я уверена в том, что в свое время мы смогли объединить свои усилия на налоговом Майдане. И я считаю, что сегодня есть возможность у парламентов а в том, чтобы конструктивно решить вопрос правильной налоговой а боится, системы боится, и боится, правильного боится, бюджета боится, на 2016 год. Боится, Поэтому мы будем боится, с этим апеллировать парламент. А вам я желаю боится, удачи боится, и смелой силы что, с этим что, людям.